Вітаю вас, пане Семене. Доброго дня Семене, Скажіть, будь ласка, е, яка насправді ситуація з цими фурами? Тому що від вас ми отримали інформацію з вашого Фейсбуку, що частина чисті, що, начебто, все гаразд, вони везли, начебто, нормальні речі, які можна було би їсти їжу навіть там для якогось магазину ще? От від Дніпра отримав інформацію про камуфляжі, які не можуть бути гуманітарною допомогою. Що насправді відбувається? Е, на самом деле, сейчас. происходят абсолютно два противоположных процесса. С одной стороны идет война, и люди сейчас находятся в окопах, готовы остановить другие если нужно российские танки. С другой стороны, куча людей забыли о этой войне, они рассказывают нам о человеческих ценностях и предлагают отправить грузы на неконтролируемую владой территорию. Значит, сейчас в Луганской области бойцы батальона Донбасс останавливают машины с водкой, с... Слышно меня, да, сейчас? Так, так, вас доброе Да, с водкой, с сигаретами. Мы сейчас одну из таких машин везем в Днепропетровск на пресс-конференцию. Идет уголь, идет бензин из России и лес. По поводу гум-конвоя, то бойцы Днепра считают, что необходимо, во-первых, сначала накормить жителей, находящихся на территории подконтрольной украинской власти. То есть это Красно... Красногоровка, это Маринка, это Курахова, это Великоновоселковка. И им не нравится то, что фонд Триантохметова говорит о украинской власти как в третьем лице. То есть он такое впечатление, что себя не причисляет к гражданам Украины. И есть очень серьезный вопрос. Наши люди находятся три месяца уже без всякой помощи. Более 600 человек в плену. Мы поставляем электроэнергию, мы поставляем газ, мы поставляем продукты. Мне кажется, что сейчас нужно абсолютно делать другой процесс. Нужно всех э, людей, которые готовы выехать, все на оккупированной территории, э, расселить в санаториях, в э, слова, профилакториях, в бывших тренер-лагерях, в общежитиях и помогать им всем миром на нашей территории. Все остальные люди, которые находятся, остаются на оккупированных территориях и отказываются выехать, они сделали свой выбор, как сделали его те, кто готовы, Сейчас погибнут за Родину, но сохранить целостность. Мы не имеем никакого контроля за раздачей гуманитарки. Она поступает якобы гуманитарки, Она поступает в фабричных упаковках. И до сих пор никто не ответил на простой вопрос. А что же тогда продается в сетях Грусничка и в сетях «Амстор» на территории Донецка? Этот вопрос мы задали вчера человеку, который приехал поинтересоваться судьбой конвоя. Он представился а, начальником службы безопасности, а, которая занимается сетью «Брусничка». Ему задали вопрос, что конкретно продается в вашей сети. Мы ведь знаем, что происходит в Донецке. Мы знаем, что происходит в Луганске. Там процветают все магазины, процветают все торговые сети. Бизнес идут прежде всего террористы. Я помню Лисичанск, когда мы освобождали в июле. Там была российская гуманитарка. Террористы ничего не давали мирным жителям. Они не давали ни лекарства, не давали ни продуктов. Мы, когда захватили эти склады, раздавали их практически два месяца. Поэтому вот эти все слезливые истории о том, что бабушки и дедушки голодают, это не военное время. Это все манипуляция сознания. Это все идет просто приобретение лояльности к террористам и лояльности к олигархам в настоящий момент. Это никакого отношения к гуманитарке не имеет. Поэтому Сам... необходимо четко поставить вопрос. Если у нас война, то поставки электроэнергии, газа только после возвращения наших пленных. Поставки продуктов, мне кажется, необходимо проводить именно на украинскую территорию. Все силы бросят на помощь переселенцам у нас на территории. Всех остальных могут, может обеспечивать русский мир. Сам... Это правильно. И нужно прислушаться к тем солдатам, которые готовы за родину погибнуть в первую очередь. Их нужно слушать, потому что они защищают всех нас и обеспечивают мирную жизнь. Пане Семене, скажите, пожалуйста, кто вашу позицию активно поддерживает из ваших коллег народных оборонців, например? Мы сейчас находимся в Луганской области, возвращаемся в Днепропетровск для проведения конференции совместно с Комитетом по безопасности и обороны, я еду и Тарас Пастух, и три представителя Комитета по борьбе с коррупцией. Это Егор Соболев, это Дмитрий Добродомов и это Владимир Парасюк. То есть практически все воинские части в зоне АТО, которые мы объехали, полностью это поддерживают и готовы присоединиться к блокаде. Присоединились уже э, батальон террористической обороны Криворожья э, и э, правый сектор. Если идет война, нужно выбить из головы вот эти все разлогости на тему там, помощи. Мы должны помогать людям. Мы должны, во-первых, убедиться, что это доходит до людей. И, во-вторых, должны помогать тем, которые именно за Украину нельзя поощрять бизнес боевиков, нельзя смешивать гуманитарку с водкой, с сигаретами, которые в изобилии туда поступают. Теперь по поводу машины, которую вчера пропустили. Я так. попросил лично э, бойцов батальона Днепр пропустить машину с манной крупой. Там не было никаких детского питания, о чем врали представители телеканалов, близких олигархов Там была манная крупа, обычная нормальная солдатская еда, которая питаются в том числе и наши бойцы. Но это хотя бы отдаленно было похоже на детское питание, поэтому попросил его пропустить. Все остальные они развернули назад. В... Представник магазину Бруснічка напевно був шокований тим, що його точніше його магазини залишаться без продукції. Яка була їхня реакція? Реакція була шок і визов телеканалу Україна. Значить, із того, що ми розказуємо передбача Україна, тільки одна фраза. Значит, я могу сказать следующее. Без, вопрос, без ответа остаются вопросы на тему, что подается в ваших сетях и откуда это берется, если вы заводите гуманитарку. И второе. Вы говорите, что гуманитарку распределяют волонтеры. Волонтеры у вас имеют власть на оккупированной боевиками территорию? Что что за волонтеры? И что что за террористы, которых мы не знаем, которые обычно и отбирают все эти продукты, не доходят до жителей и потом рассказывают про вредство украинской власти. Да, шок, да, попытки надавить из разных инстанций, и военных, и гражданских. Именно для этого многосторонние депутаты приехали, чтобы разобраться в этой ситуации. По поводу камуфляжа, пермобелизны и других продуктов, которые не имеют никакого отношения к гуманитарке, эту информацию более подробно, уже более трех дней фиксируют эти грузы. И самое главное, давайте за разлогольствоми о мире не забудем о тех людях, которые стали грудью защищать родину, и находятся три месяца в плену, бесконечные обещания и сказки о том, что их отпустят. Привай хотели на государство Украины террористы. И с ними нельзя разговаривать языком слабости. Хотите поставки электроэнергии и воды, отпустите наших ребят, потом будем разговаривать обо всем остальном. А те люди, которые готовы выехать сюда, мы должны все силы бросить, чтобы помочь им обустроиться, найти работу, переделать все доступные помещения для них. Кто останется там, они сделали свой выбор. так же, как сделали выбор в свое время мы. Когда все поставили в защиту по страны под вопрос, и свои семьи, и свои дети. Идет страна, идет война, и нельзя бы этот отбор. Пане Семене, скажіть, будь ласка, а яка реакція була високопосадовців на вашу активність, яка пов'язана, власне, з зупинкою цих э, автомобілів від олігарха Ахметова? Ну, це була э, зіонна, тобто ми розберемося зараз э, і зараз всіх накажемо, що пропустимо, Что касается меня и наших народных депутатов, с ними никто не разговаривал, потому что знают, что бесполезно. Использовался тот же прием, что и в случае с Венецианской комиссии какой-то представитель неизвестной якобы от Организации Объединенных Наций высказал озабоченность тем, что гуманитарные конвои не доходят. Но мы знаем, какая цена всем этим заявлениям по Венецианской комиссии, когда регионалы ну, фактически обрабатывали Европейскую комиссию и создавали ложное впечатление о том, что такое иллюстрация. Поехали наши депутаты, это же Егор Соболев и еще группа людей. Они за два дня обеспечили людей фактажом, пере, переубедили Венецианскую комиссию а, о том, что иллюстрация – это нужный процесс, полезный. И здесь то же самое же мы готовы пообщаться с представителями а, ООН, представителями всех гуманитарных организаций. Мы за помощь, но под контролем и тем людям, которым она нужна, а не кормить боевиков и не поощрять их бизнес. А также... <ган> а храні, хто охраняється предприятий радних олігархів на Донбасі? За чих счет покупається їх благословно? Что это происходит в военное время? А як думаєте... думала в конце концов, это сделают за них добровольці і е, военные, которые имеют право говорить и считать, что их голос должен быть услышан. Пане Семене, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як довго ще таке свавілля може тривати? От наскільки довго ми, українці, ви, наприклад, залишаєтеся терплячими? Я могу сказать четко мнению свою и своих товарищей из разных фракций. Причем вот мы едем сейчас, у нас и блок Порошенко представлен, и Народный фронт, и Внефракционный, и Самопомеч. Мы считаем, что если нет политической воли к спасению государства, это политическая воля должна быть найдена в парламенте. У нас есть комитет по вопросам безопасности и обороны, комитет по борьбе с коррупцией. Мы готовы на себя брать ответственность, готовы опираться на людей и готовы переходить за пределы своих полномочий, если нужно. Готовы законодательно урегулировать и контролировать. Времени очень мало. Концентрируется силы в стране. Идет внутренняя контрреволюция, незадушная коррупция. Поэтому мы готовы на себя брать ответственность. Нас за это и избирали для этого. А яка реакція президента України Петра Порошенка на вашу таку діяльність? Хочеться просто зрозуміти ваше до цього ставлення. Алло. Так, так, пане Семене, я говорю, запитую вас, яка реакція була на ваші слова та таку діяльність у президента Петра Порошенка? Чи чуєте ви мене, пане Семене? Я прошу прощення, ми в зоні неустойчивої ви зв'язку. Ми в зоні зараз. Давайте ще в раз, плохо? я зрозумів, Давайте плохо? я ще, ще раз спробую запитати. Так, мене чути зараз? Да, так лучше. Доброе. Скажите, пожалуйста, пане Семене, с огляду на все ваши комментарии, есть э, палки в колеса, которые вам вставляют, например, аппарат да, нет, президента? Так. Чи, возможно, сам я... президент? Значит, нет, президента нету. Я надеюсь, что президент просто не знает о том, что тут происходит. Ну, я как политику уже могу говорить такими категориями. Я вчера и позавчера наблюдал разные, опять начинается поток там грязи в интернете, в различных СМИ рассказывают о том, что там каких-то моих заместителей арестовывали, потом опровергают это как фейс. То есть система сейчас не знает, как реагировать. Я думаю, что пойдет стандартный вариант забалтывания проблемы плюс компания по дискредитации. Что касается самой ситуации, то все осложняется тем, что мы одновременно народные депутаты. И мы не готовы просто говорить о проблеме, мы готовы предлагать пути решения. И эти пути решения ⁇ это и гуманитарная помощь, но и прекращение экономических связей с временно оккупированными регионами. Одновременно бросить все силы на помощь переселенцам. И в конце концов... Выполнить традиционное соглашение, назвать войну войной и мобилизовать все общество и для борьбы с коррупцией, и для победы в этой войне. Потому что это война за наше будущее, за нашу независимость. Нельзя, чтобы повторился 2005 год. Он повторится уже в более кровавом варианте, когда нас придется, народ, восставший на Майдане, загонять обратно уже просто рубя нам голову. И мы это не дадим сделать.